Всем привет! Вы находитесь на канале Алиса Стар, и это очередной влог. Сегодня у нас на календаре... Какое у нас сегодня число, по-моему? Если я скажу, я даже забыла. Секунду. У нас сегодня 13 ноября. Совсем в числах запуталась. Все дни летят очень быстро, поэтому не запоминаю даже, какие сейчас даты. Мы с Ильей сегодня остались дома, потому что немножко подкашливают, и мы хотели бы съездить на пробное занятие в театральную студию Роскидс, которая находится в Москве, недалеко от метро Павелецкая, станция метро. И сейчас у нас лепка из пластилина. Сейчас поснимаю, что мы лепим. Мы с Ильей сейчас нашли видеоурок, как лепить из пластилина, и там видео было, как делали тарелку с едой. Я так понимаю, это яичница, а это что желтенькое? Фри. Это фри. И клубничка, и листики. Клубничка, там, наверное, помидор был, потому что яичницу с клубникой не кушают. В общем, у нас сейчас будет такая лепка. Потом мы пойдем по делам, поснимаю тоже вам наш день. Мы уже вышли из дома, точнее в лифте еще. Ну что ты делаешь, Илья? Хватит хулиганить. Снимаю вам, как он хулиганит. Мы сейчас идем в Wildberries. Сандали нужно померить, потому что одни мы в детский садик отнесли. Из одних он вырос, и вот нужны еще одни ходить по всяким там кружкам, театралкам и так далее. На смену. Сейчас будем примерять сандали. Они похожи, кстати, на те, что у тебя в саду, только, по-моему, зеленые. Да. Мигают? Да, и они тоже мигают. Сейчас будем мерить. Прям один в один, только видишь зеленые. Они легкие очень. 28 размер. Удобно, нормально? Нравится, как они горят? В общем, мы купили сандали эти, и сейчас идем туда узнать про соляную пещеру. Хотим ходить туда, потому что он подкашливает. И поиграть с ним, подышать. После этого нам нужно еще в парикмахерскую подстричь его. В соляной пещере есть сеть соляных пещер соль. Да, пойдем туда, заходи. Сейчас узнаем стоимость и возьмем прайс. Получается 12 сеансов. Вот это ваша строка. А, вот она, все, Да. вижу. Царицына. И здесь у нас были долгострои, которые никак не могли достроить. И вот сейчас вроде бы как место, точнее не место, а все с места сдвинулось. Это паркинг подземный, его еще достраивают. Смотрю, забор уже такой поставили, какой-то пластиковый. А школа вот тут вот должна быть. Школа все никак не достроят. Илье понравилось. Пойдем. Вывеска. Какой-то новый клуб открылся. Парковка называется. Ему понравилась фраза. Мечтаешь сходить на маникюр или в кино, припаркуй малыша у нас, воплоти мечту. Видишь, детки в машине сидят. И едут. И ведут куда-то? Нет, они там сидят, припаркованные. Сказали, что в 13 часов будет соляная пещера свободная, и можно будет туда пойти. Вот наше время подошло, сейчас будем заходить заново. В соляной пещере. Здесь такие игрушки, игровая зона, можно играть. Я вот так пачку. Илья взял игрушки, которые в пятерочке выдают, и вот он с ними играет. Что тебе сейчас принесут? Набор. А что тебе сейчас должны принести? Какой красивый здесь интерьер. Да, ему сказали аккуратно пить коктейль, не проливать на пол. Стараться. В общем, проходим курс в соляной пещере. Как тебе коктейль кислородный? Вкусный? Там пенка, наверное, такую. Ты ложкой кушаешь ее. А из трубочки сам коктейль будешь пить. У вас в саду такие вам дают? Записывали Илью тоже на кислородные коктейли в детском саду. И вот каждый месяц им их готовят. И я тут нашел себе занятие. В грузовик складывают соль. А у меня прям уже насморк выделяется, да. Все-таки соль прям очищает слизистые. И чувствуется, что работает. Пришли в парикмахерскую после соляной пещеры. Покушали уже дома, переоделись. Перекусили даже больше, чем покушали. Ели круассан, и Илья молоко пил. Я кофе выпила. Этот молодой человек не хочет идти в парикмахерскую. Мы стоим. Илюш, пошли.
Ваши дети хорошо подстригаются или нет? Делают все, чтобы туда не пойти. И я вот жду, чтобы он зашел. Илья, пойдем, нам недолго нужно подстригать. Немножко подровняем волосики и все. А волосы уже отросли, уже шапка на голове, и они у него еще жесткие, вьющиеся, поэтому нужно это сделать. Пойдем. Пошли, Илья. Илья, пойдем стричься. Уже в машине. Кое-как мы подстриглись. Илья отказался челку подровнять. Придется мне, наверное, ее саму стричь ему. Не смогла там ничего поснимать, потому что было не до этого. Сейчас едем в Роскидс, в театральную студию. Там будет у нас пробное занятие. Посмотрим, как оно пройдет. Поехали с нами. Подъезжаем. Мы все еще едем, продолжаем ехать. Кусочек Москвы. Роскидс, тут у них на территории 2 офиса. Сейчас будем в один заходить. Поднимаемся уже порожком. Будем переодеваться. На самом деле небольшое такое кастинг-агентство. Оно не, как сказать, маленькие помещения и раздевалки маленькие. О, Капитан Америка! Да подставки. Знаешь, а у меня есть, знаешь, когда я ходил на Робо-Сити, я видел, вот ко мне подходил Капитан Америка. А это что еще? Это тролль! Тролль, вот это тролль! Тут занятия проходят. Уже дома, и Илья хотел показать, какие у нас есть папки. Расскажи, для чего у тебя эти папки и что в них? Докладывать. Тут задания, да? Разные. Угу. А вот здесь, в этой папке, мы ходили в том году на лепку из глины. Ой, из глины тоже ходили. Из пластилина. И здесь вот год назад он складывал все свои поделки, какие они там делали с преподавателем. Улитку. Тут что? Какие-то пикапы, машинки. Здесь картошка фри. Ну, это, я так понимаю, мягкий пластилин, который размазывали пальцем по картинке. Здесь что-то другое уже пошло. Просто рисунки. Дерево. Это вы, по-моему, в садике делали, да? Это тоже идут садиковские уже. Картинки, поделки. О, мне вот этот вот львенок нравится. Это уже, кстати, в этом году делали его. Такой он из картона и цветной бумаги. Нет, мы его потратили. Вы его раскрашивали? А сейчас мы Илью записали в детском саду на волшебную мастерскую. Они там тоже делают разные поделки. И вот одна из последних, очень красивая. А здесь у нас рисунки разные. В общем, Илья творческий ребенок, и он любит рисовать и раскрашивать, и делать разные поделки. И у нас вот такой вот альбом есть, который ему буквально на день рождения недавно подарили. Вот он здесь пытался человека рисовать. Здесь у него кот. Здесь мини-купер тут папа подписал. Здесь баночка с нутеллой. Это мы, кстати, все рисовали по каналу «Папа Рыба Кит рисует». Вы можете так в поиске его набрать. Съешь меня, Илюшка. Вот баночка с нутеллой. Это зонтик. И все. Здесь еще много листов, так что, Илья, будем с тобой рисовать. Пришел папа с работы, и они вместе построили домик из магнитного конструктора. Магнетикус, по-моему, он называется. Красиво, Илья? Тебе нравится?